Ясно. Сейчас иди вот до свидания. Что? Вы в адекватном состоянии, чтобы вас вести? Что за глупости вы? Вы нас видите? Обычные глупости. А? Ну, мы вас узнали, и мы вам машем. А вы проехали. Садитесь. Сплошная всякая вызывает машину. Ехать куда вам надо? Вот на этот, прямо едете. Можно на место положить? Или я вас сейчас высажу? Мужчина? Огни вокруг. Нифига себе, вы нас посадили. Ну я не обязана терпеть ваши выходки. Вы спитой. Положите на Вы место. еще, мы что должны думать? Положите, мужчина. Мы что должны думать? Короче, выходите. Если по-человечески не можете спокойно себя вести? Да довезите нас, пожалуйста, что мы... Вы что, думаете... Я ничего. Вы себя спокойно. Ну, просто мы вас ведите можем и всё. руками, но не битой. Ну давайте руками. Вот довезите нас, пожалуйста. Ехать куда именно? Опа. Боже мой. Алло. Ну ничего, после воспитания. Че потом? Это вы невоспитанные. Мужчина, я вас вышел. Так, послушай, вы нас 100 раз высадите, не надо с нами так разговаривать. Говоришь вообще. Не надо с нами так разговаривать. Довезите нас куда нам надо, и вы сами езжайте куда хотите. Невоспитанная. О чем ты Понятно? говоришь? Невоспитанная сила. Охуевшая рожа, блядь. Невоспитанная пошла. Давай. Иди нахуй, блядь. Биту на место положите. Ты нахуй. На место биту, блядь, положите. Пошел, блядь. Пацаны, срочно нужна помощь. Мне разбили машину. Тут мудаки на Кубани набережной возле Адмирала. Бля, выручайте, они мне биту забрали, блядь, убегают туда во дворы, блядь. Пацаны, по-братски, блядь. Выручите пиздец, блядь. Здесь не Кубани набережная, блядь. Страховой, это компания САГ, эти мудаки, блядь, убежали, блядь. Они мне стекло разбили, блядь.